Юрий Анатольевич, а вы здесь какими судьбами? Грамоту получили? А за... а за что грамота? А за что грамота вам? А за что вам в церкви грамоту? А что вам грамоту дали? А за что вам грамоту дали в церкви? Ну расскажите мне, пожалуйста. Юрий Анатольевич. Юрий Анатольевич. За что вам в церкви грамоту дали? Не позорь себя хоть возле церкви святой. Так за что вам грамоту дали, Юрий Анатольевич? За что вам в церкви грамоту дали? М? Можно глянуть? Я сниму. За что вам грамоту что -что, дали? За что грамоту дали? Уберу. За что грамоту дали? Вы не скажете, за что вам грамоту дали, Юрий Анатольевич? За не позорься. За не За непозорься грамоту дали. Юрий Анатольевич. За что грамоту вам дали? Не позорь себя. Это вам за это грамоту дали? Зачем? Наш народный депутат, публичное лицо. Это не мэр, это наш народный депутат. Дмитрий Васильевич, а за что? А за что, а за, что а за что награждали мэра? А за что мэра наградили? А мэра за что наградили? В церкви. Виталий Алексеевич, я прошу прощения на минуту. Я один вопрос задам. А за что вас награждали? В церкви. Виталий Алексеевич. Я да. За что вас награждали в церкви, Виталий Алексеевич? И ответ сама. Виталий Алексей, за что вас награждали? Вы не в Лике Святых с шаповалом попали, нет? Да. М? Виталий Алексеевич, за что? Просто за что награждали? Виталий Алексеевич. Виталий Алексеевич, просто скажите, за что награждали? Будем я понял. Виталий Алексей, за что вас награждали? Церкви? Исчерпывающий ответ. Спасибо.